Здравствуйте, мои дорогие зрители! Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас отсыпочка с вами. А давайте посмотрим, что вам необходимо знать здесь и сейчас. Думайте о себе, обращаемся к мирозданию, просим, чтобы нам показало ближайшие ваши события, подсказки, да? Итак, давайте будем смотреть. Так, к вам будет делать какой-то человек несколько шагов. Смотрите, здесь я вижу будет 2, либо 3 даже шага. Но я вижу, что у человека не получается подойти к вам близко. То есть вы не даете отзыв, да, не даете развития дальнейшее. Либо, может быть, человек, например, перед вами в чем-то виноват, и вы его, как бы говорите ему: стоп, нет, Но здесь такой момент, я вижу, что на самом деле вы хотите, чтобы он рядом с вами был. Поэтому я вижу здесь только 2 либо 3 шага, скорее всего, все-таки 2, когда он будет делать их в направлении вашем. Если вы в этот момент его, скажем так, не примете, не выслушаете, то больше он шагов делать не будет. Да, это то, что я вам хотела сказать. Достаточно. Идем дальше. Какой-то человек одевает на себя, знаете, прямо даже не корону, а вот как шляпу Наполеона. То есть возгордился человек, возомнил какую-то власть над кем-то невероятную. Но вы знаете, я вижу, что под этой шляпой-то совсем не тому шляпа досталась. Поэтому этот человек не достоин того, как он себя ведет, как он себя, скажем так, выставляет. Это может быть и знакомство с человеком, который там себе, например, насочиняет кучу разных достоинств, но потом окажется, что это не так. Либо, может, в паре уже есть, а может, у кого-то есть такой начальник, знаете, который сам, в принципе, из себя ничего не представляет, но очень много из себя строит, там, командует и так далее, да. Ну вот, знаете, как вот корона иногда слетает у людей с головы, так и шляпа вот эта у него будет слетать с его головы. И будет он стоять с повисшим носом. То есть человеку придется столкнуться с действительностью. Если этот человек вас как-то огорчает своими там поступками и словами, да, то вы будете, просто триумф у вас будет. Вы будете видеть, как вот это он полетел со своих надуманных высот. Так, идем дальше. Кто-то будет объезжать дорогу, простите, не дорогу, а препятствие. То есть вы будете видеть большое-большое препятствие. Да. Кто-то идет напролом, кстати, очень рискуя. Здесь я вижу человека, который пойдет обходными путями, и вы все нормально обойдете это препятствие. Поняли? Вы достигнете своей цели, придете куда вам надо. Вот. А если бы пошли напролом, то вижу, что могли бы не дойти до вашей цели, как бы вас бы завернули. Не дали бы вам подойти, куда вы хотите. Так, дальше. Идет какая-то встреча. Несколько человек сидят, решают. Странно, как решают судьбу какого-то человека. Например, может быть, эта семья, допустим, решает, куда ребенку там идти учиться после того, как он закончит школу, или какое-то надо будет приниматься решение несколькими людьми за другого человека. Но я не вижу, чтобы эти люди там были какие-то негативно настроенные, либо что. Люди все-таки хотят добра, да, и какой-то будет, может быть, вы будете среди этих людей принимать за кого-то решение. Так, дальше идем. Идет новое знакомство, которое как будто большие перемены принесет в вашу жизнь этот человек. Я не утверждаю, что это обязательно любовь. Может быть, это вы знакомитесь с человеком, который будет вам партнером или другом, советчиком. Но он сыграет какую-то большую роль в вашей жизни. Благодаря этому человеку будут идти в вашу жизнь какие-то перемены. Во-первых, я вижу, что расширяется география. Вы
Вы как будто побываете в каких-то местах, где вы никогда не были. Или это места вашего города, или это другие города, или это вообще другие страны. Вот расширяется география, добавляются какие-то новые люди, новые интересы в вашу жизнь. Но повторюсь, для кого-то это может быть связано с любовью, а для кого-то все-таки это может быть связано с дружбой, с какими-то человеческими просто вот взаимоотношениями. Так. Здесь у кого-то идет как лечение по гинекологии вроде бы. Если показано, ну, в общем, в любом случае здесь будет хорошо все. Если здесь кто-то, может, бесплодием лечит кто-то, да, все будет нормально и будут детки, то есть все будет хорошо. Либо просто идет у человека лечение, будет хорошее нормальное восстановление, все будет замечательно. Так, дальше идем. Вокруг вас есть какой-то человек, он как-то близко находится. Допустим, если вы работаете, может быть сотрудник, сотрудница. Если вы не работаете, может быть сосед, соседка или где-то в кругу ваших знакомых. Человек вам настроен как-то негативно, даже враждебно. Вы как-то по-разному очень смотрите на мир. Вы можете частенько как бы спорить или как-то доказывать друг другу какую-то свою правду, что ли, да. Я вижу, что этот человек забирает у вас энергию. Он действует прямо как энергетический вампир. Вам вот желательно минимально пересекаться, минимально общаться с этим человеком, потому что вы потом вот полностью, как, знаете, как бокал, который выпили до дна, вот нет энергии, понимаете? И нужно заниматься еще восстановительными практиками энергетическими для того, чтобы восстанавливать свою энергию. А лучше всего вот конкретно перейти на нет контакта, да. Вынуждена, надо вам там поздороваться, поздоровайтесь и все. Не контачьте, не доказывайте ничего вы не докажете, только теряете свою энергию. Так. Находка идет кому-то. Что-то найдете, какой-то предмет. Может быть, это даже ваше в плане принадлежит вашему роду, да, допустим, вашим родителям, вашей бабушке. Это что-то будет ценное, важное, интересное. Но, может быть, кто-то и найдет просто. Вот где-то будете гулять и найдете какой-то интересный предмет. Так. Может быть, не знаю, древнюю какую-то монетку или какое-то украшение такое очень дорогое, драгоценное. Вы знаете, я вижу, что оно чистое, на нем нет никаких порч, там чего-то сделанного плохого. Его реально можно брать и, так просто, чтобы от чужой энергетики очистить, положите, да, в соленую воду на сутки. Вот, там, но на самом деле ничего плохого вам эта вот находка не принесет. Можете пользоваться, можете как угодно ею распорядиться, как вы считаете нужно. Так. 2 человека обсуждают третьего. Такое ощущение. Смотрите, идет какое-то обсуждение. 2 человека, как сплетничают, да, перемывают кому-то, как говорится, кости. И оба человека очень завидуют этому третьему. У них нету чего-то, что есть, возможно, у вас. Возможно, вас даже обсуждают. Знаете, язык без костей точно. С одним из этих людей вы можете быть близки, с другим нет. То есть это, знаете, это как один что-то выслушал, услышал, пошел дальше передавать кому-то другому. Вы догадываетесь, скорее всего, об этом. Вам, конечно, тоже тут рекомендация поменьше о себе рассказывать, чтобы они же еще и перекручивают, понимаете, они эту информацию дальше передают, но и добавляют там свои какие-то сочинения. Вот, то есть как бы рекомендовано вам самим о себе меньше рассказывать людям, особенно когда вы чувствуете, что там что-то не то. А я вижу, что у вас есть ваша интуиция, вам подсказывает, что этот человек ненадежный. Может быть, вы уже и ловили не раз, да, на каких-то пересказах, либо вам человек других людей все время обсуждает. Но вы же должны догадаться, да, что точно так он поступает и с вами, да, то есть о вас тоже с кем-то говорит.
Так, скорая встреча с родными какими-то людьми, может быть, день рождения, юбилей или просто в гости приедут. Очень теплое общение, приятное. Подарок какой-то тут будет. Ну, что-то, да, привезут как бы с собой. Так, что-то очень ценное еще будет, например, какая-то фотография, ну, что-то ценное для вас, для всех, да, например, вот фотография ваших там родственников, там, опять же, бабушек, дедушек, родителей, вот такой момент идет. В целом, картина, то, что мы увидели, ничего такого, ну, или то, что ли, опасного, да, нет. Вот как будто обычная жизнь, но кое-где желательно и быть осторожнее, да. Вот такое сегодня у нас гадание, да, коротко и ясно. Напишите, как вам отозвалось. И желаю вам всех благ земных и хорошего дня тоже. До встречи. Пока-пока.